Всем привет, всем моим зрителям. И сегодняшняя тема — чемодан на море. Ну и, конечно же, что я хочу сказать. Первое, что нужно взять на море, это обязательно. То есть обязательно купальник. У меня он такой вот верхний, в нем очень хорошо загорать. В нем такой бантик есть. Ну что, давайте. Все, это чемодан. Ну и, конечно же, второе — это одежда на море. Мы не будем ходить же в одном купальнике. Нет, так не пойдет. Вот что я взяла с собой. Это теплые вещи. Мой халатик, чтобы выйти из моря и сразу накинуть. Ну и все остальное, что теплое, потому что на море не всегда так тепло. Вот, например, вечером там холодно. Ну, второй пакет — это футболки и всякие штаны. И первое, я хочу показать, это рваные джинсы. Тренд 2017 года. Они мне как бойфренды. Вот такие вот хорошенькие. Мне очень удобно. Так что ставим ему 5 баллов. Еще такие леггинсы я взяла. Они не жаркие. Они очень красивые, удобные. Всем советую такие же. Ну и, конечно же, футболки. Я еду на 5 дней, поэтому беру не так-то много вещей. Ну и вот 3 футболки с узором внутри, но мне лень показывать, знаете ли. Ну и вот, конечно же, что нам надо еще взять, это шлепки. Да, шлепки всегда понадобятся на пляже, потому что жаркий песок, ходить, ну вы сами знаете себя. Ну, в этом пакете я, наверное, не буду показывать, так как здесь нижнее белье. Пусто? Реально? Так, давайте вместе подумаем, что еще нужно взять на море. Даю вам 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Время вышло. Ну, кто из вас сказал баллон? Конечно же. Ну, хотя, если вы умеете плавать, баллон вам не обязательно. Но плавать все время тоже устаешь. Так что баллон — это то самое, что вам нужно. Так. Мы не хотим получить удар. Солнечный удар. Так что кепка нам всегда поможет. Ну ладно. Что еще? Чтобы не было так скучно на море, но хотя на море никогда не бывает скучно. Кто любит море, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Ну, я взяла одну тетрадку для записей, а другое — это мой дневник. Про него я тоже сниму репортаж. Ну, конечно, чем мы будем писать? Пальцами, что ли? Ну и вот. У меня такой новенький стильный пенал. С такой вот куколкой. Я заказала его с Алиэкспресс. Мне доставили его быстро, за 2 дня. А эта кукла вышла в подарок. Так что всем советую сайт Алиэкспресс. И ставлю лайк за этого продавца, потому что он доставил очень быстро, в качественном виде, ничего не помято и не грязно. И, в принципе, что еще можно взять на море?
Ну что ж, давайте подумаем вместе. Конечно же, мы девочки, поэтому никак не справиться без платьев. Да, мы забыли про платье. Берем 2 платья. Ну и давайте говорить основное. Если вы едете так же, как я, на 5 дней, то вам нужно взять 3 футболки, 3 штанов или юбок. Я взяла джинсы, шорты и леггинсы, как вы видели. И, конечно же, для того, чтобы не скучать, возьмите телефон, но подписывайтесь на мой канал. На моем канале вам никогда не будет скучно. И это был репортаж, что нужно взять на море. Всем пока!